Поздравляю всех, кто организовал эту игру, кто принимал участие, всех, кто болел, тех, кто искренне переживал за свою и за чужую команду. Все молодцы. Ну, рано или поздно соревнования заканчиваются, и на этот раз я с удовольствием объявляю победителем первого чемпионата группы компании ВМ по футболу команду «Барвариан».

о, пацаны-пацаны, потом-потом. Пацаны, пацаны, пацаны. У нас еще номинация. Номинация, по квартире у нас, я знаю, я у нас поняла, разделили я эту... А, я а, сутка. Сутка. О, сумка Бондаренко Ярослав и Бондаренко Юрий. Ильчук Николай. <плодисменты> Владимир Игнатов. остальных игроков болельщиков зрителей старались я хочу сказать что на этом все только начинается и скорее всего что этот или подобный ему чемпионат мы обязательно проведем в следующем году по футболу по волейболу по репле любые виды всячески приветствуются поощаются наши форма Команды, которые взяли серебряные медали и бронзовые, их здесь нет. Теперь давайте поздравим все дружно команду победителя. Вы заслуженно выиграли. Про него скромно забыли. Да, он, он сегодня бегал больше всех за нами, да, в том числе. Я хочу предложить один формат на будущее. Я не знаю, как вы к этому отнесетесь. Как вы заметили, наверное, зрители очень хорошо заметили. В обеих командах, я бы сказал, в трех командах, очень много технических игроков. 11 это 12 получается. И на будущее просил бы рассмотреть организаторов здесь вариант с уменьшением размера поля, потому что, как вы понимаете. Под, подождите, вот... поле школьное. Нет, нет, я, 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 на сейчас, я, я на сейчас обращаюсь к в, в Будущий турнир провести на размерах меньше, дабы просто было интересно. Потому что все, что происходит вот сейчас, на то, что все красиво. На самом деле очень тяжело назвать достойным футболом. Наверное, вы как футболисты. Я хочу сказать, что это лучшие матчи. Я не говорю. Я не Я не что это хороший момент. Я Да, я предлагаю рассмотреть всем на будущее, потому что со стороны явно видно, что это был тяжелый футбол. Каждый матч. Всем еще раз спасибо. Barbarca şampiyon! kim Bravo Bravo